Здравствуйте, друзья! Вот сегодня хочу показать, какие работы можно производить углошлифовальной машиной. То есть болгарка называется. И вот взял всевозможные насадки на нее. Но это, конечно, не все, но это что вот у меня вот было под рукой, то и взял. И вот смотрите. Допустим, нужно вам отрезать металл. То есть нажимаете вот стопорный. Значит, стопорная кнопка, вал застопорили, откручиваете, берете отрезной. Кожух я не стал одевать, это я специально вам, чтобы видно было. И насадки, когда одеваешь, то есть не видно, как они работают. Держите кнопочку, закручиваете вот таким вот образом. Гайку закручиваете. А теперь полностью берете и подтягиваете вместе с отрезным. Все затянуто. Можно работать. Вот видите, все крутится. Откручиваете точно таким же образом. Но это я все равно вам так просто это сказал. Но раз, за диск. Открутили. И какие насадки, в общем, существуют? Начнем с того, маленько я отвлекся. То есть вот отрезной диск. Вот самый ходовой. Миллиметр металл, режет быстро, но изнашивается как бы тоже быстро. Поэтому можно 1,2. Вот толщина, видите? Это вот 1 миллиметр. 1 миллиметр, вот 1,2. Будет хуже резать, но диск остается дольше. Ну, наверное, 1,2, 1,6, что-нибудь такое можно. Вполне диск будет меньше резаться. Быстро что-нибудь отрезать. Раз вот миллиметровкой. Вот такой ходовой, самый такой вот отрезной. Дальше. Зачистные диски. Это уже камень. Давайте его оденем. Одевается вот таким вот образом. Одели. Застопорили кнопку. Переворачиваете уже гайку. Вот они, видите, вот они. Вот специальный паз. Он заходит вот сюда вот в камешек. И затянули. Все. Можно работать. То есть держите. Можно заточить сверло. Можно заточить топор. Можно ножик. Можно любой режущий инструмент заточить. Но на торце, конечно, лучше будет точить. А вообще это для зачистки швов. Вот, допустим, сварные швы, еще какие-то швы, где-нибудь почистить металл. То есть берете на торец, работает в основном торцом. Вот этой стороной он не работает. То есть и вот таким вот образом. То есть торцом работаете. Убираем его. Хватает надолго, он по мере убывания убывает. И можно там вот остается вообще маленькая вот уже такая вот штучка. Ей тоже можно работать. Убираем. Теперь переходим, есть такие вот лепестковые диски. Разной зернистости. Зернистость пишется вот здесь. А40. Это вот зерно 40. Самое крупное для шлифовки. Тоже можно швы зачищать. Можно по дереву работать. Можно шлифовать металл, дерево, пластик, резину, хоть что угодно. Шлифует очень хорошо. Одеваем вот таким вот образом. Здесь уже одеваем как отрезной. Вот так, он поэтому не толстый. Стопорим, закрутили. И теперь работаем вот таким образом. Вот так. То есть он крутится. Вот сюда вот крутится и вот так вот шлифует. То есть вот. И поехали шлифовать. Какую-то деревяшку можно. Что-то работы выполнять. То есть шлифовка как бы хорошая. Этим деревяшки вы уже, конечно, не пошлифуете. Можно будет гореть, а вот этим не будет гореть, будет шлифовать. То есть вполне, и металл также шлифовать тоже хорошо. Но опять же, быстро изнашивается. Это вот 40-е зерно для грубой шлифовки. То есть для основной шлифовки оно 40-е и применяется. Вот А40 написано, видите? Теперь вот у меня такой вот уработанный диск. А тут тоже зерно А40, только это уже маленький. Ну, тут тоже для разных работ своего рода. Но это вот маленький, разная фирма-производитель, а вообще как бы вот этот вот, наверное, будет, он побольше захватывает. Есть разное зерно, есть 180-е, то есть оно мельче. Вот, допустим, металл пошлифовали, крупные риски остались. Берете помельче, допустим, А60, А80, А100, 120. И так вот по мере убывания, а потом всевозможную наждачку. И можно вплоть до пасты Гои дойти. Очень хороший вариант.
Вот диски мы прошлись. Есть же там всякие разные, там на болгарку есть. Даже пилы одевают для пиления. У меня тоже есть, кстати. Сейчас я вам даже покажу. Вот смотрите, есть пильные диски. То есть можно пилить. Но обязательно, естественно, с кожухом. Это я просто показываю. Ставите диск. Опять же, ставите зубчиками вращение вот сюда. Плотненько затягиваете. И пилите. Ну, естественно, это пилить как циркулярка не будет, но отпилите. Стопорите кнопочку. Она и не застопорилась. Все, затянули. Все работает. Вот видите, будет пилить. Откручиваем. Ну, болгарка у меня с регулировкой оборотов еще. Вот желательно вам тоже такую же, если будете брать, возьмите регулировку. Потому что убираем пильный. Вот отрезной по бетону. Их очень много, все не перечислишь просто. Вот по бетону одеваете. Тоже можно камень, бетон, керамическую плитку. Вот, пожалуйста. Уже все пилит, все режет. Вот уже и все универсальный инструмент. Если какими-то работами занимаетесь, или гараж у вас, естественно, у вас болгарка, она есть. Дальше. Вот смотрите. Вот насадочку. Проточил я посадочное место. Вот можно проточить. Это опять же регулировка оборотов. Надо вот этот затягивать. То есть вот таким гайку наоборот. Обязательно затянули. На камень нужно подкладочки, какую-нибудь там бумажку или что. Ну это я так затянул, ладно, пойдет. Все, заточной. Точите ножи, стамески, хоть что. Только на первой скорости, больше не надо. 3000 оборотов. Ну, там есть, конечно, таблицы всевозможные. Там, чем меньше диск, тем больше обороты. Но вот этого хватит. Вот он уже заточной. Наждачок получился. Но тоже кожух обязательно. Убираем. Вот уже и заточной станок. То есть все в одном идет. Гайку эту посадочную тоже. Теперь переходим дальше к насадке. Вот что можно сделать. Вот, допустим, где-нибудь труднодоступное место, где-нибудь подлезть надо. Там просверлить или отшлифовать что-нибудь. Вот такую вот я насадку себе придумал. Это вот я для шлифовки. Где-нибудь шлифануть, просверлить. Своего рода сверлильная машинка получилась. То есть вот она. Сверло вставляется. Тоже регулятор оборотов обязательно. Затягиваете. Ну, большевато, но на первой скорости вполне меня устраивает. Затянуть ключик другой. Все затянулось, вот она. Куда-нибудь залезть, допустим, шлифовальную насадочку одел, где-то вот подшлифовал куда-то в отверстие. Болгаркой, конечно, такой большой не подлезешь. Эти шарошки, то есть шарошечку раз, вот своего рода, и как бы маленькая там это шлиф-машиночка получилась. Вот патрончик накручиваем. Накрутили. Вот теперь можно насадочку. Закрутили. Вот, смотрите, окалину можно убирать. То есть не так работает. Вот короткая у меня насадочка. Вам тоже такое рекомендую. Специальные патроны продаются. Это продаются, это вот токарь протачивал. Токарю заказывал. Убираем. Если надо мне насадочку подлинней, то вот такая вот есть. Можно побольше, допустим, чем вот сюда. Здесь вот до 6 миллиметров, здесь уже миллиметров 12 уже залазит, 13. То есть вот ставите. Такое можно сверло поставить. Можно любое в патрон, можно что душе угодно. То есть вот.
такая вот. Вот смотрите. Ну вот, пока, наверное, вот на этом у меня все. Обязательно защитный кожух на болгарку. Ну вот, спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал. Вот такие вот работы можно выполнять болгаркой.